Я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра पेशेंट के साथ कोई नहीं है क्या? पीछे आ रहे фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. И все твои обещания пустота. ओए, ये कुत्ता कैसे अंदर आया?